Добрый день, мои зрители и, возможно, мои будущие подписчики. Сегодня я расскажу вам о ремонте платы Mercedes 722.9 своими руками и о том, как отремонтировать датчики оборотов Y3/8N1, Y3/8N2 и Y3/8N3, не покупая готовые датчики из Китая, и немного сэкономить на ремонте платы. За более чем 300 отремонтированных мною плат неисправности датчиков делились приблизительно так. Короткое замыкание в датчике приблизительно 5%, 10% выход из строя датчика, нет реакции на обороты, и остальные 80% это банальная трещина в припое и дальнейшая потеря контакта либо дребезг. Сегодня я расскажу вам именно о таком дефекте и ремонте самого датчика. Дефект проявляется из-за свойств эпоксидной смолы, которую инженеры платы использовали в производстве датчиков скорости. Со временем эпоксидная смола усыхает и уменьшается в объеме. Такое же поведение эпоксидной смолы были во многих электронных блоках. Очень часто распространен дефект в датчиках положения на электронных блоках управления серии ZF 6HP, 6HP19, 6HP24 и так далее. Чтобы не быть голословным, я показываю результат эксперимента по скручиванию эпоксидной смолой листа картона при нанесении его и выдержке 2 недели под нагревом 60 градусов. Итак, берем неисправный датчик оборотов, снятый с электронного блока. Неисправность состоит в том, что не прозваниваются контакты. У исправного датчика контакты звонятся так. Сбоку ножом срезаем тонкий слой эпоксидной смолы и обнаруживаем зеленую плату. Для того, чтобы снять верхнюю часть датчика скорости с платой, необходимо постараться попасть точно между платой и пластиком, но со стороны выводов. Таким образом разъединяем на две половины датчик. Нижняя часть датчика представляет из себя 3 контакта медных. Верхняя плата, на которую впаян датчик VF22 производства Honeywell. Теперь осталось только приобрести датчик VF22 на сайте Alibaba, не реклама, по $3,5 за штуку. Я покупал последний раз 50 штук в этом магазине и могу сказать огромное спасибо работникам за оперативность и за помощь. Формуем выводы для припайки детали VF22, как у меня на видео. Обратите внимание на расположение надписи на детали и на ее пространственное расположение. Изгиб выводов должен идти прямо от корпуса детали.
Обезжириваем посадочное место датчика скорости и сам датчик скорости. На датчике скорости делаем канавку для устранения излишков эпоксидной смолы. В посадочное место заливаем эпоксидный клей чуть выше бороздки и вставляем датчик скорости до упора. Излишки эпоксидного клея должны выйти наружу по боковой канавке. Вот и все. Вставляем, проверяем, готово. Прошу подписаться на канал, это будет вашей благодарностью и стимулом для выхода новых видео. Заранее спасибо, всего хорошего. До свидания.